Это автомобиль Toyota Camry. Белый цвет, не перламутровый, не путайте с трехслойным цветом. Это обычный белый цвет. Большое количество сколов на передней части этого автомобиля. Мы 6 раз, друзья, подбирали краску. Мы заморочились, подобрали максимально близко по цвету к этой Toyota Camry. И каждый скольчик мы, конечно же, будем наращивать. Мы устранили всю ржавчину. Здесь было большое количество ржавчины, потому что за сколами, не получалось следить.